Наступ росіянці продовжують, але є одне но. Розповідаю далі. А ви тим часом підпишіться на канал та поставте сердечко автору та нашим захисникам. Тиристи Путіна завчора скинули 54 каби на відео. Наші козаки чинять максимальний опір штурмовикам з болоті, а саме в Новомиколаївці, Варачині, Яблунівці та Юнаківці. Кондратьевцы-пидоры толчутся на месте уже другий тиждень, а ЗСУ вчера там провели три контратаки. Слухайте. Штурмовали они населенный пункт Кондративка. отправили их роту 100 человек, выжило 8, вот восьмидесятмером они взяли этот пункт и подняли над ним флаг российский, что говорит о взятии этого населенного пункта. Поднимал, как раз таки мой близкий боец позывным афганец. Вот. Из-за того, что они выжили, им командир сказал, что вы 500 и вы прятались, блядь. Нам абсолютно плевать, поднимали вы флаг или нет, мы все должны умереть. Никто из вас не должен был выжить. Командир этот, Шершень, войсковая часть 10-103. А, считаю, такие командиры вообще жить не должны, да, но это мое личное мнение. Блядь. Таких тварей надо отправлять на передок, либо обнулять сразу же. Сейчас пацанов, пацанам не дав передохнуть, они собрали всех наших, там, кого могли, 200-х, кого-то даже затащили обратно на, в сторону там, ПВД, нуля да, куда-то, короче, откуда их смогли забрать, а, трупы ребят. Вот, им сейчас говорят, что они пятисотые, какого хрена они вообще выжили, что они должны были все сдохнуть, как собаки. Это говорит командир вот этот и там недавно даже вздохнуть пару часов, покушать, там набраться сил, да, потому что пацаны говорят, мы неделю были без еды, без воды, и команда мне сказала, вы ни хера не получите, там, даже сбросами в воду не отправляли. А, сейчас их отправляют обратно в штурма, я говорю, что вы все равно все сдохнете. Давайте поможем ребятам, придадим максимальные огласки данное видео. А Пусть uh, этот шершень uh, понісе своє наказание, дай Бог, якщо дійсно уїде, хто із командування. А це з Криму. Техніка їде в Курск. Мабуть, все, що залишилось, зібрали. По одній контратаці ЗСУ провели від садків за Псілля та Олексіївки з західного флангу Юнаківки. Підерам вдалося просунутися, але закріпитися не встигли, бо ЗСУ контратакою повернули під контроль позиції. Поки хлопці там нас захищають, ми повинні працювати та донатити на їх запити. Слава Україні, героям слава!